Всем доброго времени! Я рада приветствовать вас на моем канале. Сегодня предлагаю вам посмотреть расклад «Ветер перемен» для вас. Подсказки от высших сил. Постарайтесь сосредоточиться на себе. Немного отстранитесь от своих забот, от повседневных дел и посвятите себе времени, чтобы посмотреть эти подсказки. Делайте выбор. Доверьтесь своей интуиции. Или доверьтесь своему сердцу, как вам удобнее. Прислушайтесь к себе. И сделайте выбор, который больше всего вам приглянулся. Кто не успевает, может поставить на паузу. Ну а мы начинаем смотреть. Тем, кто выбрал первый вариант, у вас сейчас происходит в жизни очень важный, значимый период. Высшие силы дают вам шанс как главный старт для вашего вдохновения и мотивации. Это лучшее время для начала. Еще это удобный случай, который имеет большой потенциал. На этом пути будут соблазны, провокации, сомнения, но высшие силы сконцентрируют вашу энергию в характере и в вашем потенциале. Так что ваша жизнь будет зависеть только от вас. Я благодарю вас за лайк, за подписку и с нетерпением жду на следующих раскладах. Тем, кто выбрал второй вариант, для вас высшие силы подсказывают вам, что вы должны приготовиться и двигаться вперед в новом направлении и с новыми идеями. Туз мечей – это комплекс инструментов вашего ума, и он дарует славу и величие всем, кто обладает этим умом. В то же время высшие силы даруют вам беспристрастность, точность, логику. Они вас направляют через лояльность, через ваши ресурсы к высшему успеху. И чем дольше вы идете к цели, тем приятнее для вас будет ваша победа. Благодарю вас за лайк, за подписку. А мы начинаем смотреть третий вариант. Тем, кто выбрал третий вариант, для вас идут перемены. Вы получите новое вдохновение, креативные решения.
Высшие силы подсказывают вам, что вы должны следовать зову вашего сердца через глубокое сопереживание и чувственность. В этом году вы отправитесь в поиск новых желаний и удовольствий. Высшие силы подсказывают вам, что вы должны оставить ваше прошлое позади. И только тогда вы сможете адаптироваться к ситуации. Вас будут ждать исцеление и возрождение. Вы также должны понимать, что ваша судьба под вашим контролем. Вы ощутите чувство собственного достоинства. Благодарю вас за подписку, за лайки. Желаю вам всех благ и процветания.